здравствуйте, церковь. Те, которые смотрят онлайн, и те, которые смотрят в зале. Сегодня я хочу проповедовать на тему COVID-19 или коронавирус. Уроки для церкви и пасторей. Уроки для церкви и пасторей. Первый урок. Надо, чтобы каждая церковь изучала свою специфику. Изучала себя и чтобы с целью, чтобы понять, каким образом поменяться. Потому что урок, самый главный урок COVID-19, это то, что мы не все умрем, но мы все будем меняться. Так что каждая церковь должна провести собрания такие с пасторами, чтобы обсудить, чтобы был мозговой шторм, как нам поменяться в стиле ведения церкви. Но не стоит только подражать всем подряд, лучше изучить свою специфику. И чтобы согласно вашей специфике, вашей церкви, чтобы вы могли перестроить церковь, чтобы церковь могла продолжать существовать и служить без проблем. Второй урок. Я думаю, что хотите ли вы или нет, COVID-19 учит нас о том, что мир меняется. И в этом меняющемся мире нужно обязательно обратить внимание на интернет. И на то, чтобы понять, что почти большинство людей сейчас живут в интернете. И интернет это там, где мы можем больше найти людей. Если мы хотим спасать людей, вот в интернете они как раз там находятся. То есть нужно развивать, надо уделить особое внимание развитию интернетного служения. Так что вот это очень важно. Не обязательно вообще закрыть церковь традиционную, если есть возможность собраться. Но вот интернет не должен остаться такой второстепенное служение в церкви Божьей. Нужно его вывести наперед. Нужно вывести интернет-служение на передовое место. Может быть, даже она должна стать главное служение теперь. Так что, надеюсь, что вы меня слышите. Я уже сам давно до COVID-19 перестроился, и я вижу плоды. И я думаю, что нам всем надо уделить внимание и изучить этот вопрос. Третий урок, который я думаю, что нам надо вынести из этой COVID-19, это то, что надо вкладывать деньги в эти мультимедийные служения. Интернет, онлайн, все то, что касается интернета, нужно, наверное, начинать уделить больше внимания и финансово тоже. Например, надо покупать, наверное, современные камеры, фотоаппараты, видеокамеры. Надо установить хороший интернет, мощный интернет, который может быстро передавать информацию вашей. Нужно научиться работать с этими инструментами. Причем надо, чтобы самому пастору научился понимать, как интернет работает. И каким образом сам пастор может начинать пользоваться интернетом, чтобы нести Евангелие дальше. Четвертый урок. Нам надо построить церковь так, чтобы люди больше от нас не зависели. Раньше люди ходили в церковь, потому что они хотели, чтобы пастор возложил на них руки, чтобы пастор, они услышали слово пастора. А нам надо направлять людей так на этот раз, чтобы они поняли, что нет, им надо быть зависимыми только от Бога. Напрямую. Что им не надо смотреть на людей. То ли это пастор, то ли это старший пастор, пускай они строят свои личные отношения с Богом. Нам надо научить людей вот так мыслить и так жить.
Пятый урок. Нужно нам, пасторам, дать волность и свободу наиболее активным членам церкви, чтобы они начали на себя смотреть как пастора. То есть каждый член церкви должен стать пастором, там, где он находится. Мы должны научить всех членов церкви, что ты пастор, ты храм Бога, ты церковь. То есть смысл в том, что если даже не получается собраться в церкви, каждый может быть пастором там, где он находится. Каждый может быть пастором и должен быть пастором там, где он находится. Так что нам надо поменять менталитет и мышление наших людей в том, чтобы они начали себя воспринимать как носителя Бога, носители Царства Божьего, где бы они не были. Шестой пункт, шестой урок с этого ковида. Надо, чтобы каждый верующий был научен, что он миссионер. Вместо того, чтобы мы ждали, пока мы будем рукополагать определенных людей в миссионерство, мы все миссионеры. Нужно научить все верующие, что куда бы мы ни пошли, мы там миссионеры. Чтобы мы научили братья и сестры наши быть миссионерами, куда бы они ни пошли. Что каждый член церкви, не только пастор, каждый член церкви и евангелист, и миссионер. Седьмой урок с этого COVID-19. Нам надо меньше внимания теперь уделять большим собраниям. Уже так не получается сейчас. А нам надо сейчас научить людей о том, что каждая семья – это церковь. Там, где 2 или 3 собраны, там я посреди вас. Не надо ждать какие-то прославления, не надо ждать. Мир меняется. И церковь тоже должна научиться меняться. Так что мы должны меньше внимания уделить больших, крупных собраний. Хотя это тоже нужно иногда. Но уделить нужно внимание на маленьким группам, дошерным церквям. Может быть, надо больше дошерные церкви открывать, маленькие церкви. Но самое главное, домашние группы. Нужно теперь переходить на такой стиль ведения церкви. 8-й урок. Ведение церкви, и на что люди тратят, на что церковь тратит деньги, не должно быть только на построение больших громадных залов. Хотя мы планируем строить здания, нормальные здания, потому что мы это обещали, мы хотим оставить это памятник для посольства Божьего. Мы его все равно построим, новое здание, современное здание. Но вот это не должно быть фокус всех людей. Это должно, пускай фокус будет на людей, на индивидуальных членов церкви. Пускай трата денег будет на служение, которое каждый ведет, а не на громадные залы. 9-й урок с этого ковида, который мы можем вынести. Когда я говорю о залах, что не в зале в дело, то же самое по поводу прославления. Не надо ждать, у нас нет группы прославления, мы не можем что-то делать. Мы, национальное посольство, будет без группы прославления вообще. Поэтому успокойтесь. Не надо ждать инструменты, не надо ждать какие-то внешние эффекты. То ли это дым какой-то, дымовой эффект, то ли это световой какой-то, это самое. Меньше надо уделить внимание этим внешним признакам. А нужно уделять внимание больше Духу Божьему, хождение с Богом и послушание Его Духу. Последний урок, который я бы хотел упомянуть, это то, что нужно уделить больше внимания посещению
людей на дом. Что есть, надо нам поощрить активность верующих людей, чтобы мы начали посещать друг друга на дом, чтобы мы начали посещать больных, начали посещать членов церкви, начали проявлять больше внимания любви, добрым делам, благости, проявлять доброты, физическое внимание друг к другу, членам церкви и даже те, которые не ходят в церковь. Вот это самые главные уроки. Но из этих всех главных уроков я хочу выделить то, что я сказал за интернет-служение. Поэтому вторая часть моей проповеди сегодня будет называться так. Как начать онлайн-служение или интернет-служение. Если вы еще не начали, хочу обратить ваше внимание, что это будущее. Научитесь работать онлайн, особенно прямой эфир. Обычно люди пугаются, что прямой эфир, как я могу прямой эфир делать, это же надо импровизировать все сразу на ходу. Ну, можно импровизацию тоже делать на ходу, на прямом эфире, но не все есть импровизация. Вы можете научиться делать прямой эфир через подготовки. Вы можете планировать прямой эфир. Даже если это прямой эфир, можно это запланировать заранее, методично подходить к этому. И для тех, которые уже начали делать онлайн-служение, хочу вам сказать, что на эмоции или просто так, на спонтанности далеко не уедете. Нужно научиться планировать. Сидеть, надо сесть с вашими лидерами. Надо провести мозговой штурм, чтобы изучить, как у кого получается, за счет чего получается. И самим сесть и планировать тщательно ваше служение. Итак, если вы только хотите начинать интернет-служение, особенно онлайн-служение, давайте я вам дам несколько шагов, несколько подсказки. Первая подсказка – это, конечно же, исследование. Надо вам изучить этот вопрос. Исследовать, как кто, как делает. Научиться вашей командой обсуждать этот вопрос. Вы работаете методики, которые наибольше даст вам лучшие результаты. Например, надо ответить на себе вопрос. Кому мы хотим, чтобы это наше видео попало? Кому мы как целевая аудитория называется? Кто наша целевая аудитория? Зачастую верующие церкви, они выбирают свои целевые аудитории только своих членов. Один, что мы войдем в прямой эфир, и наши члены подключатся. Но это слабая работа. Это немощная работа. Надо использовать интернет не для того, чтобы ваши члены только на вас смотрели. Главное, чтобы вы достигли людей, кого вы не знали, и кто вас не знал. Вот это самая главная стратегия интернет-служения. Поэтому нужны и планы, и подготовка. Расследование надо делать вначале. Второй пункт, чтобы эффективно вести интернет-служение, это план. Что я имею в виду под планом? Если вы делаете прямой эфир, нужно планировать. Я уже сказал, кому мы хотим, чтобы это попали, наше видео. Второе, каким образом мы можем достигать неверующих людей или людей, которые о нас не знают и мы не знаем о них. Третье, какие методы рекламы можно было бы применять. Четвертое,
нужно сорганизовывать. Если у вас 20 членов церкви, надо сорганизовывать их и с ними договориться заранее, что все 20 человек должны делиться это видео. Если у вас 100 человек в церкви, надо планировать, чтобы все делились это видео. Дальше. Надо планировать, чтобы кто-то был ответственный или несколько людей, чтобы переложить вот эти ваши видео, которые вы делаете, в определенные группы. Есть разные группы в интернете. Допустим, верующие люди, церкви разные группы есть. И после того, как вы сделали свое видео, нужно, чтобы кто-то взял, а есть группы крупные. Есть группы по 1 миллион человек, 500 000, 100 000. И если ваши видео туда будут попадаться, таким образом вы можете очень много людей привлечь к себе. Вот то, что я имею в виду под планы. Это все надо планировать. Следующее. Надо также планировать, какие видео вы хотите показывать. Ну, люди показывают в основном прямое служение из церкви. Но это ленивый подход. Это, любой дурак может это делать. Просто поставить камеру и прямой эфир из церкви. Это так. Это, любой человек это делает. Это без головы. Не надо для этого много мозгов. А если наоборот, сесть с вашими лидерами, духовным советом и говорить, что больше всего может задеть людей. Стратегия 2 нужно всегда использовать онлайн-служение в интернете. Первое, вам надо искать болевые точки людей. Вам надо ставить такие темы, которые говорят о их болевой точке. Развод, зависимость, плохое отношение в семье, что у людей болит, должно стать вашей темой. Не просто так говорить что-нибудь, нет. Вы должны определить, какие болевые темы у людей, народа, в той церкви, в той стране, или которые вы хотите достичь. Сделайте список таких болевых точек. А потом непосредственные передачи бьют по этим болевым точкам. Или же, может быть, не передачи, не проповеди, а свидетельства прямо, которые будут говорить о том, что и выход есть. У вас такая боль, вот вам выход. А потом вы будете приглашать их к себе и так далее. Это один из эффективных способов успеха по интернет-служению. Ищите болевые точки людей. Второе, то, что это распространение, люди должны вас услышать. Это то, что я уже говорил. Люди, которые уже члены вашей церкви, надо их организовать, чтобы они распространяли, делились, и чтобы они ставили в группы, где массы людей. Еще не обязательно проповеди. Очень мы привыкли к тому, что проповедь транслируем. Это, как я вам уже сказал, это для ленивых людей. Можно вам посмотреть и изучить вашу церковь, все служения, которые у вас есть, и посмотрите, на что люди будут больше реагировать, что больше их будет касаться. И именно делать удар на эти служения. Допустим, семейное служение. Все. Ваша церковь проповедует и делает только семейные какие-то передачи. Или наоборот, зависимость. Все. Это ваши канал. Или, допустим, по дням, 7 дней в неделю. Воскресенье – это, допустим, церковное служение. Понедельник – это семейное служение. Вторник – это для пожилых людей, которые сидят по дому, и они не знают, что делать. Вторник – это для наркоманов и молодежи. Среда – это для детей передачи. Четверг – это еще что-то. Пятницу – еще что-то. Это я вам просто с головы вот так говорю. Но вам надо сесть, спланировать это все.
Следующее. Если вы только начинаете, вам нужно тогда определить то, что я уже сказал. Вам надо подготовить свои тезисы. Не надо все экспромтом делать. Нет. Есть люди, которые одаренные, которые могут экспромтно просто выйти и начинать говорить, все попадая в точку. Но вам надо сделать тезис. Вот как мы сейчас показываем вам тезисы или слайды. Даже если вы не будете показывать это на весь зал, но на людей, на зрителей, пускай оно у вас будет. Пускай у вас будет вот свой компьютер или интернет или телефон. Вы должны что-то, у вас заготовка, короче, должна быть. Чтобы вы не сбились, чтобы вы не потерялись и чтобы вы не растерялись потом. Особенно для начинающих. Следующее. До того, если вы для начинающих сейчас, если вы первый раз начинаете, именно не такие, как церковные служения, а трансляции непосредственные, либо лично пастора, либо лидеры служения, обязательно надо делать проверки, пробы, тесты. Ну, надо выяснить, ну, допустим, вы делаете тесты закрытым. Ну, можно сделать видео, чтобы оно не шло на людям. Вы за день до того, или за полчаса, или за час до того, делаете тесты, чтобы посмотреть, каким видите это видео. И чтобы вы посмотрели, достаточно свет есть, или света есть, хоть свет хватает, попадает ли ваше лицо, или все темное. Как выглядит, что-то добавить. То есть, чтобы вы видели, чтобы восприятие было нормальное и отличное у зрителей. Сделайте тесты и пробы. Хорошо, следующее. Научитесь продвигать ваши эфиры. На Фейсбуке за $5 вы можете выделить бюджет $20 в месяц. $20 в месяц каждый может. Каждая церковь наша может. И что мы делаем? Если $20 в месяц, вы берете ваши самые удачные видео. И там есть, на английском boost называется, в Facebook пишет, рекламируйте это видео. Или увеличивайте охват. И можно даже за $5 делать одно. И вы сами выбираете, на кого мы хотим, чтобы это попало. То есть очень профессионально все делается на Фейсбуке. Вы можете выбрать количество людей, которые вы хотите, чтобы это видео попало. Вы можете выбрать пол людей, возраст людей, даже география людей, которые вы хотите привлечь. Допустим, у вас церковь на Дарнице. Вы можете за $20 в неделю или в месяц, или за $5 в день, выбрать 10 тысяч человек в Дарницком районе. Вы можете даже выбрать улицы, которые вы хотите, чтобы увидели ваше видео. Вот это называется стратегия, стратегический подход. И надо выделить бюджет на это. Тогда у вас будет успех. Последний, выходите в эфир. Пробуйте, преодолейте страх. Выходите в эфир. Просто начните делать. Дорогу осилите души. Начните что-то делать. И тогда вы увидите, что все возможно. Те, у кого получается, они не есть супермены. Они нормальные люди, как и вы. Но они начали что-то делать. Поэтому у них получилось.